Итак, всем привет, дорогие зрители и подписчики, вы на канале Кун Харахус. Меня зовут Егор, мы продолжаем играть в Genshin Impact. Но прежде чем мы начнем, я хочу сделать вот так. Всем привет! Вот, теперь мы играем с вебкой. Не знаю, понравится вам это или нет. Короче, вот эту вот рамочку, которую вот вы видите вот здесь вот, да, вот это вот. Я ее честно спер. Я забил в поисковике просто там Genshin рамка. И вот мне, собственно, вот две версии, два варианта мне выдало. Короче, один вариант это... Короче, там такая лесная местность, девочка там сидит, короче. Вторая вот эта, ну, эту я посчитал более такая уместная будет. Говорю, это чья-то работа, видимо, для какого-то мероприятия, для какого-то этого, для какого-то события. Я увидел, мне понравилось, я ее спер, честно. Если ты автор этой рамки, ну, как бы, не ругайся, пожалуйста. Вот. Так, подлечились. Все отлично. Так, а что у нас по заданиям? Основные. Так, давай сначала быстренько сейчас вот эти все пробежимся. Побочку всю пройдем. А потом уже на основное, на ключевое, на задание пойдем. Там у нас все еще, по-моему, вознесением занимаемся. Вознесением Архонта. Здравствуйте. Ай-яй-яй. Так, я чуть-чуть не разогретый, поэтому... Тише ты там, ну... Я вчера буквально запускал игру, так, задание проходил. А что это такое? Это разбивается? Видимо, да. Да что-то... Да, блядь, ты заебал, слышь. Дайте мне переключиться. Чё такие жесткие-то стали? Сука, и, блядь, переключение такое долгое, если честно, между персонажами. Ладно, просто я, видимо, отвык от это самое. Так, о чем я говорил? Что я говорил? Про вознесение я что-то говорил. Про вознесение Архонта, что у нас там еще... Его надо закончить, это задание. Кому, короче, если... Ну, вообще, пишите в комментах ваше мнение. Не забывайте, конечно, там лайкосик нажать, если нравится то, что вы видите, да, если вам нравятся мои прохождения. Лайкосик, коммент напишите, обязательно коммент по поводу вебки. Вообще, как вам идея игры с вебкой и конкретно по вот этой рамке. Я могу вообще рамку убрать, если, ну, вам не нравится что-нибудь, да, там не нравится сама рамка, если там она много места занимает или еще что-нибудь, вы напишите. Я вообще либо поменяю, либо уберу. Мне не сложно. Я просто чисто для антуража ее поставил, чтобы типа, ну, выглядела игра поинтереснее.
Вот ты, сука, вот тебе оно надо там сидеть, а? Ну вот и как тебя отсюда снять? You're in for a little shock. Come a little closer. Я просто помню, что на эти вышки нельзя залезть. Вот. Вот. А если вы там спустились вниз, чтобы нажать лайк и коммент написать, ну там же можно и подписаться. Как бы тоже лишним не будет. Заодно не пропустите новые серии. Ну и еще и колокольчик можно нажать. Тоже шикарно будет. Так, едем дальше. Сейчас это много времени не займет эти. Ну, хотя как много времени не займет. С учетом того, что я давно не играл и разучился вообще сражаться, мне кажется, это может занять очень много времени. Так, мне кажется, оно наверху где-то. Так. Это что у нас? А, это, по-моему... А, это фотка. Неплохо. Бабочку заберем. Кушать. Чара. Так. И у нас там одно осталось задание, но оно в Манштате, поэтому мы сейчас... Показалось. Мы его сейчас быстренько сделаем и заодно... А, стоп. Да подожди. Да не тут, ну ладно. Его сейчас сделаем и заодно сдадимся Катерине, чтобы сразу все получить, все награды. Папа подарил чучело мне. Это, короче, надо опять разбомбить всех. Ничего не принято. И... How can I smash all these training dummies at once? Huh, so that's how to do it. I'm impressed. Ну, пробуй, пробуй. Так. Теперь погнали к Катерине. Заберем награды все за этот. Кстати, у нас уже 31 ранг. Я тут прокачал чуть-чуть. Ну, вот я говорю, вчера я немного заходил, поиграл. Так, буквально, не знаю, 20-30 минут, наверное. Там экспедиции раскидал и этот... ежедневки сделал. Так, и снова вперед. Подожди. Не туда. О, у нас уже 4 экспедиции можно делать. Так. Так. Что еще можно собрать?
Давай вот так вот. Все, отлично. Быстренько готовим еду. О, 11 курей можно приготовить. Как бы хорошее блюдо на самом-то деле. С учетом того, что я постоянно огребаю. Как бы оно восстанавливает очень много здоровья. Так, понеслась. Что там? Вот сплют. И мору. Так. Дальше. Дальше нам что нужно? Забрать еще награды все. Одну. И что у нас по... Не то, магазин. Магазин пойман. А, ну... У меня 5 судеб, по-моему, есть. Это я сейчас сколько? 2 еще могу купить, да? Давай, еще 2 здесь. И одну здесь. 5, 7, 8. Еще 2 судьбы нам нужно. Для крутки. Задание. Задание, задание. Церемония Вознесения. Погнали. 3 километра, пиздехать. Вот сюда. Метка. Удались. Так, погнали. Is there anything I can do for you two? I'm afraid that Wangsheng Funeral Parlor isn't in the best state to receive guests. Что случилось? Почему? We've come to see Zhang Li. Could you please tell him we're here? Unfortunately, Zhang Li isn't here at the moment. It seems he went to Northland Bank. Doesn't the Northland Bank belong to the Fatui? Last time we saw Zhang Li was before we went to the Golden House. Do you think he doesn't know about the attack on Liyue? Visiting the Fatui at a time like this could only mean more trouble. We had better go and make sure that everything is okay. Так. А, ты рядом где-то? Ага. Подожди, а где это? Я вижу. Что-то я, блядь, куда-то не туда лезу, как всегда. Начал вроде неплохо, а что-то, блин, меня понесло куда-то. А я не хотел с тобой разговаривать. Банк Северного Королевства. Пока. You call this cooperation between harbingers? Cooperation involves communication, you know. Don't take it to heart, child. Besides, aren't you happy that you got to skip the formalities and bring chaos to the land? I'm sure you must have enjoyed that. Oh, it seems that some of your friends have arrived. Hey, it's Zhang Li and Child. And you. Сеньор. You're also one of the harbingers? Это же она, по-моему, да, Венти тогда толпачила. It's you two. I believe we've met once Да. before. In the city of Bards, was it? I'm glad you still remember my name. Ah, right. I imagine that it must have been rather hard to forget watching helplessly as something precious was snatched away from your Ну, friend. давай подерзим немного. No, don't let her get to you. Слышь. You've yet to gather the powers of all 7 elements. And our last battle at the Golden House was almost more than you could handle. So it might be best to keep things peaceful this time, seeing that 2 of the harbingers are А here. что, Джун Ли нам поможет? Well,
if it isn't you two. This is our first time seeing each other since Liyue was nearly wiped off the map. This is certainly a bit awkward, А wouldn't ты you что, еще say? раз по щам захотел? В прошлый раз мы тебя нормально I knew you наколпачили. should never have trusted a Fatui harbinger. Oh, now don't say that. Sure, I may have misled you, but I never had anything against you personally. Besides, I thought we were getting along quite well together, didn't you? Except for that little tussle we had at the end. Небольшой, нихуя себе небольшой там, Nothing блядь. personal. We Забив just такой have жесткий был. different views, that's all. Of course, you may very well hold this against me, but that's up to you. The real deceivers here are Senora and Zhang Li. Curse them for leading me on. А Джун Ли каким боком? So actually, I think... Stop wasting time, child. А ты, блядь, There'll be plenty of пизда, time не to лезь chat сюда once вообще. I'm through here. You remember the agreement, Morax. Now, if you would be so kind. The Gnosis, please. Чё, блядь? Кого нахуй? What in the world are you talking about? The contract is fulfilled. That which thou seeketh is now bestowed unto thee. Вот For my сука. promise is solid as stone. Вот реально сука же. Он спер, блядь, сердце Архонта. How sanctimonious. Властелин Камня. Подожди. What? So you're the Lord of Chio? No, wait. That's an exciting twist and all, but Ничего не why понимаю. give the Gnosis to the Fatui? I do not give it for free. I give it as agreed upon in the contract. For it is a matter solely between the Tsaritsa and I. Охуеть. Так он и есть Архонт. Типа так же, как Венти, да? Архонт Анима. Да, я так понимаю, в Манштате. Также Джун Ли, Архонт это Гео. Правильно? Yeah, you don't think you went a little bit too far with that whole fake death thing? Everyone was preparing the ceremony for you and splat! This big dragon falls out of the sky and all of Lyric goes А дракон into an тогда это uproar. кто? Talk about a disaster. Gathering all the forces that had been bubbling behind the scenes. Или дракон and это then одно из stirring them воплощений together Архонта? in a pot that was bound to boil over. That's what he wanted to see. Am I right? Короче, кто сечет, расскажите мне в комментах. Perhaps Я it's просто best ничего не that I понимаю. explain. As you know, I've dwelt upon this А, world он for сейчас more than рассказывает. 6,000 years. It is now 3,700 years ago that I founded Liyue together with the Adepti. Even boulders that can withstand whirlpools will erode with the passing of time. I kept convincing myself that cracks had not begun to form, and that the end of my time had not yet come. Until one drizzly day, as I was strolling along the harbor, I heard a merchant tell one of his workers, "You finished your duties. Go ahead and call it a day." I stood motionless among the crowds, asking myself, have I already finished my duties? Oh, Zhang Li. But as I began to consider relinquishing my divine role, I soon discovered that many reasons still remained to not hastily depart. Was Liyue, the city I had dwelt in for so long, already prepared to enter its next age? I decided that a test was needed in order to reveal the answer. So I feigned my own death, and gathered the cast of Child, the Adepti, and the Liyue Chising to play their roles together on the stage that was Liyue. That's right, which is why I continued to safeguard the Gnosis until now. So you mean that if the chaos ever reached the point of no return, you would simply appear and use your divine powers to bring Liyue back under control? Of course, and it would have been all too easy for him too. Just as a child quickly matures after losing their parents, so has Liyue matured when faced with the death of its deity.
In the end, the resolution to all that has transpired was even more satisfactory than I could have hoped for. Take the Adepti, for instance. Owing to their years of seclusion, they were the least informed. Yet when faced with a crisis, they commendably showed the greatest amount of restraint possible. Not only did they manage to cooperate with the Qixing, but in the end, they even made efforts to understand the hearts of the people. Я сейчас на секундочку остановлю этот диалог. Я просто сейчас вспоминаю, сколько всего мы натерпелись. Просто ходя, бродя по всему городу, по всему Лиюэ. Собирали всякую гадость для вознесения Архонта, да, для там похорон его. Я вспоминаю, как мы пиздились, блядь, за сердце, которого, блядь, у него было все это время. Я просто... Это столько надо было нервов, да, сил, времени потратить. А ему это просто поиграть. Такая... Как это, блядь? Пантомима. Постановочку решил сделать. Вот сука. Не, ну серьезно, ну сука же. Еще и он в сговоре с этими чуваками. С Фатуи. She kept everything she knew in strict confidence. This despite the eavesdropping ears of her colleague, Child. This meant I could remain as Zhongli, even having the chance to fulfill the age-old traditions of Liyue in this mortal form. Thank you for joining me on this journey. Да не пошел бы ты в жопу. All of these things turned out as I had planned. There is only one thing that I had not anticipated, and that was the conduct of the Liyue Qixing. I had expected them to do no more than the Adepti, to come to the defense of Liyue. But when all was said and done, they seized the opportunity to supplant Liyue's divine protectors, and used the subsequent power vacuum left by my death to quickly gain complete control of Liyue. Huh? That doesn't sound good at all. Вообще не очень звучит. On the contrary, I think it is excellent. I had always feared that it was too soon for them to take over from me. And it was also that which I longed for the most. As such, this is the best parting gift anyone could have given this god of old. Hey, what about me? Doesn't anyone feel the least bit of remorse for deceiving me? You've practically Да не kept me пошел in бы the ты в dark. жопу извиняться еще перед тобой. I think that thanks would be more appropriate. You certainly played no small part in all of this, wreaking havoc and turning the city upside down. The Lord of Geo ought to thank you for your performance, if anything. If you hadn't created the pressure of a battle between mortals, Adepti, and a god, the lump of coal resting in the hands of the Geo Archon, Liyue, would never have been able to become a dazzling diamond of a city. Huh? Just whose side are you on, mocking me like that? Are you itching for a fight? Кстати, да, нас тоже прям нехило так использовали и Be that as it обманули. may, you've come out of this as the hero of Liyue. I, on the other hand, will be forever prescribed as a disturber of the peace, no? Но это не меняет того, что нас попользовали. Эй! Well then, with the Gnosis in my possession, I have no use for such idle chatter. We should return to Zapolyarny Palace and seek an audience with Her Zapolyarny Majesty, Palace. Tsaritsa. Come, child. Ah, fine. I'll meet you there later. I'm not sharing a boat with the likes of you. Do as you wish. И пошагала, и пошагала. Now then, Подножку is ей there бы надо было anything else you поставить. wish to ask me? Да, что тебе Right. Криоархонт Zhongli предложил? always told us a good trade is a fair trade. Paimon has no idea what could be a good trade for a Gnosis. Realistically speaking, there is no such Или что, ты thing. просто так, что ли, хочешь сказать, отдал ее? However, I am the god of contracts. For thousands of years, I have made countless contracts. If the deal was of no benefit, then I certainly would not be inclined to agree to it. My agreement with the Cryo Archon will be the last of my contracts as the Geo Archon. My contract to end all contracts.
As for the Нихуя bargaining chip непонятно. that the Tsaritsa used to balance the scales, uncover that answer for yourself in your future Блять, ты journeys. обещал ответить на любые вопросы. Только что ты говорил. Что есть что-то спросить, спрашивай, да? И тут же ты, блядь, мажешься. Сука. Ну, по-другому не могу сказать. Сука. Today's the day of the rite of parting. Although Церемония the star of the show is Вознесения. fake, we've spent so much time trying to organize it. It would be a real shame not to go there now. И нахуй Вознесению уже. Что там делать на этом празднике? Архонт, вон он, блядь, бог, сидит. Репу чешет. Well, since we're going through with this rite of parting, I guess it means that those rumors hit the nail on the head. Ты знаешь, что Архонт жив? So Rex Lapis is really... Не-не-не, он не умер, не-не-не. Он живой, я тебя хочешь подведу Come куда? on. Do you think that the Покажу, assassin где could have он. been a normal person? You know what I think? I don't think any of the gossip on the streets you hear from those shady types is worth anything. There's only one real possibility in my mind. I've heard that the assassin was that Fatui fellow. Youngish, pretty high in rank. I think they called him Child. The Fatui? They certainly are very suspicious. Who knows what those greedy, crooked folks... Shh! Lower your voice. If the Fatui catch you in their sights, Rex Lapis won't be around to protect you this time. Да. You know that god from the ocean couldn't have just shown up out of nowhere. I mean, it's been 2,000 years since Rex Lapis subdued it. Yes, and to think that this happened right on the heels of the incident with Rex Lapis, too. Say, do you think the person who assassinated our lord and released that evil god might have been one and the Да, same? да, Now так that и you есть. mention it, that's very possible. Ну, образно Yes, говоря, it's так оно very и есть, possible если по факту indeed. разобраться. I mean, it all fits together. That person must have colluded with the evil god to harm Rex Lapis. Oh, that wicked, black-hearted Зачем мы это scoundrel. слушаем сейчас? Ради чего? Ради какой Still, what цели? sort of supernatural prowess must this person possess to be able to do such things? I have never heard of such a person in all my years. Ah, forget it. Guessing's no use to us. Look, the Millilith over there looks like he's about to make an announcement. Let's hear what the Ministry of Civil Affairs has to say first. Hear ye all! The Chi sings words. Though a dragon soars ageless as the mountains, it too must return to dust. This is common knowledge. Gods and adepti live glorious lives, but both light and shadow have their season. So too must they face divinely appointed trials. Rumors and hearsay abound on the streets that Rex Lapis was murdered. Now, Ой, let the неужели? truth Расскажет? be revealed. Having been thwarted in his trial, Rex Lapis's soul has recouped the celestial heights. He beseeches the people of Liyue to grieve походу, not что-то and to знает. let not their hearts be saddened. Nor are they to believe street-born rumors or indulge in baseless speculation. Что сейчас? Джун Ли сейчас сам выйдет и расскажет все? Paimon needs a translation on what the Chi Sing's announcement said. So that's how they're spinning it. Something feels off. Why would they suddenly give up looking for the murderer? Not to mention how this excuse sounds like something they just made up on the spot. Could the Chi Sing already have known that Rex Lapis wasn't dead?
But Zhang Li said that neither they nor the Adepti knew anything. Did Zhang Li tell them in secret after his gnosis changed hands? Exactly, right? Ooh, seems like the rite of parting has been going on for a while now. Let's go have a look. Ну, пойдем посмотрим. Look, it's Ningguang and Keqing. Are they saying something? Are their speeches over? As said previously, Rex Lapis's soul returning to the heavens is the end of the contract. And it is also the end of an era. 3,700 years of contracts burnt and reduced to ash. We, the people of Liyue, were indeed prosperous. But blinded by our prosperity, we forgot that time can be pitiless. The long, unending dream of our Archon walking among us. Now that we have awoken from our dream, we must learn to say farewell. Will you stand with us as we re-establish our contracts? As we build a new age of prosperity? So concludes the words of Her Eminence the Tianquan. Does Her Eminence the Yuheng have anything to add? А что тут добавить-то? Huh? Is she looking this way? А чё мы сразу? А чё я? Я ничего. She really is looking our way. Is that the traveler who they say defeated the ancient god? So young. The Liyue Qixing always repay their debts. And as you have heard, our eyes see far and our reach is long. Name your price. You deserve that much. Миллион моры. Whoa. Осилите, нет? А чё молчать? Миллион моры, я уже сказал. И Could you help me put up some missing person posters? Ебать, она заговорила. Ты прикинь, она, блядь, умеет говорить. А, я уже где-то это говорил. Где-то это уже было. Примите честь церемонии Вознесения. А что сделать-то надо? Вы в зоне цели. И что? Поговорить с кем-то надо? Кстати, что-то церемония. There's much that remains to be done. I didn't miss anything, did I? Так, ага, просто поговорить. Roping you in was possibly the most masterful move we could have made. I believe that future generations will say so too when our deeds come up for their review. Why you? Were you just trying to look cool earlier, or are you really Интересует. that selfless? Еще как If интересует. you were looking for someone, Какие нахуй плакаты? you could've Миллион just told me моры. that in И... Судьбы... Блять, что там у меня опять? Так, поговорите с Джун Ли. Эх ты ж сучонок, блять. Стоит он там. Ой, упали. Видите, смотри, какие лапочки. Яй, вон они. Красота. Hey, Zhang Li! Look at this. Everyone in Liyue is caught up in their emotions, thinking that they'll never see Rex Lapis again. А, сходи и признайся. You are looking all relaxed. Why would I not feel more at ease after laying down the burden I have borne for 3,700 years? Right. If the two of you can spare the time, I should treat you to a meal. Немного свободного времени, блять. That sounds like big talk, Zhang Li. Paimon might have believed you if you were treating us to some third-round knockout, but you'd have to pay out your У nose него just же to денег-то stand нету. inside Qinyue Наверное. kiosk. Are you sure you can afford it? You're right. I do lack the Mora. But why would Morax lack Mora? As the Rex Lapis Morax, I can easily create Mora. But since I have chosen to walk this earth as the mortal Zhang Li,
I should abide by the same rules that mortals do. When I was Нет, journeying денег with нам не you, видать. though I still had the gnosis in hand, I knew that I must soon retire from my role as an Archon. So I had to rehearse a little for my new life. Oh, no wonder. Paimon gets it now. You didn't look at the price tags when we were spending because you've never had to. But since you weren't used to not being able to just make more Mora as and when you wanted to, you had to try becoming a parasite to society who lives off of other people's credit. Well, в самую we were only точку spending сказала. Fatui money. You don't have to say it like that. In the City of Commerce, we do not merely exchange money or goods. We also exchange knowledge, memories, and foresight, as well as positions, roles, and lives. The Archon Morax could never experience life as the true mortal Zhong Li could, no matter how many times he descended to be with his people. I must thank you for that. I will treasure the memories that I made as Zhong Li, traveling the streets of Liyue with you. Да я бы не сказал, что это отличное путешествие That было. is true. But there is no journey that does not end. No meetings without partings. Paimon thinks that we should make a move and continue our search for the Seven. Остальных I fear архонтов, that да, тоже надо continuing бы. your journey may be difficult. The nation that neighbors Liyue by sea, Inazuma, is presently О, closed. Инадзума, мне нужна Инадзума, прям пиздец как. Я хочу Сару повысить уже хрен знает сколько мухи, кыш. Да, что такое, сука? Летает тут мелкое бестия. Ну, это, я Сару хочу целую кучу времени уже возвысить, а для нее нужно в Инадзуме, короче, искать вот эти цветочки, короче, кровоцвет, по-моему. And just as the people of Liyue preferred to call me Rex Lapis, she too goes by another name among Короче, locals сейчас... in Inazuma. Ага, там электроархонт. Paimon thinks we've heard that one before. Рейден? Raiden? That is the case. And since Raiden is also the shogun of Inazuma, Сёгун Инадзума. people call her the Raiden shogun. Ее Сёгун Райден. Я просто, ну, это, Рейден, я думаю, нихуя себе, Mortal Kombat Рейден, да? Что, серьезно, Сёгун? That said, though people at the wharf were saying that the situation in Inazuma is very tense, Paimon doesn't remember that always being the case. It wasn't that bad last year. Zhongli, since you're Rex Lapis, shouldn't you know something about what's happening there? Just how did Inazuma become a closed nation? А, еще мне рассказали, что после 30-го ранга я смогу только в Инадзуму попасть. А у меня уже 31-й. Угу. When faced with circumstances beyond their control, humans often bemoan their lack of power. But if a person shows true strength of will at a desperate and fateful moment in their life, the gods will look upon them with favor. This is what visions are. Magical foci bestowed upon those who have been acknowledged by the gods. Uh-huh. That's how people in Teyvat see it. Что за тень? But starting from last year, Временная the или Raiden по сюжету Shogun что-то began произойдет? promulgating the Vision Hunt Decree. Там глаза бога. Vision Hunt Decree? Yes. It was an order to seize all visions within Inazuma's borders, and to inlay them upon the hands of the statue of the omnipresent god. They want to seize visions. But why? Aren't visions blessings from the gods? I should think that in the Raiden Shogun's eyes, it is precisely because they are divine blessings that they should be under the sole dominion of divinity. Whoa, that's harsh. The Animo Archon is the god of freedom, and the Geo Archon is the god of contracts. For her part, the Raiden Shogun is the god of eternity. It seems as though she has finally decided to eliminate any unstable elements that could pose a threat to her eternal realm. The fact that even I, the oldest of the seven, have now passed away, will only strengthen her resolve to pursue eternity. Knowing her, she must have again quoted that adage she is most fond of when proclaiming that decree to her people.
7 ideals for 7 gods. And of these, eternity is nearest unto the heavenly principles. All right then. Was there anything else you wish to know? Давай спрашиваем. Zhang Li, now that you don't have your gnosis, what's going to happen to all the Mora in Teyvat? Since Morax is dead, are they all just gonna disappear? Also, isn't the Golden House the only mint in the entire continent? Will it even Дальше чеканить просто будут. The Mora present now will not vanish. But the Golden House will indeed have to cease operations for a lengthy period of time, since creating Mora requires the use of the Geo-Archon's power. This is terrible! We're all about to run out of А в смысле, как они могут закончиться деньги-то? Вы чё? Деньги постоянно будут двигаться. У тебя сейчас есть, ты заплатил другому, этот другой заплатил третьему, тот пятому, 10-му, 20-му. Спустя какое-то время эти же деньги, ну или там больше или меньше, вернулись к тебе. Деньги остаются все те же самые. Просто сейчас палату мы, грубо говоря, будем раздербанивать потихоньку, да, и поэтому это же экономика. Не, ну по идее печатать дальше надо. Потому что где-то у кого-то потерялось, где-то у кого-то там выпало. Какие личные сбережения он, блядь, даже поесть себе купить не может. Не, ну в Золотой палате там много денег. Я думаю, надолго еще хватит. Почему я не удивлен? Was there anything else you wish to know? The time of the Adepti has long passed. If even the Liyue Qixing don't want to face that truth, then what future is there for Liyue? Kuching is absolutely right in saying this. Now, though I did laud Ningguang's desire for power, believing this to be a good thing, and thought as a matter of course that she must have been behind the Qixing's plan to take governing power over Liyue from the hands of the gods and Adepti. Could the original person who brought up the idea of seizing power have been... All right then. Was there anything else you wish to know? Yeah, about that. Before the Qixing made their announcement, we listened to a lot of people talking on the way. Most of them put the blame for everything on Child. These are indeed false accusations. But it remains undeniably true that Child did send people to the Jade Chamber to prevent the Adepti and the Qixing from defeating the ancient god. I've heard that Ningguang is busy milking that for all it's worth on the foreign relations front at the moment, browbeating the envoys of the Fatui. Ha! Those poor Snezhnayan diplomats. If it were not for Child's exalted position as a harbinger, I'm certain that they would have shifted all the blame to him and called for his dismissal by now. All right then. Was there anything... Ah, that was a good one. Failing a divine trial. How they came up with that excuse, I will never know. That said, the reason why the Qixing were so eager to resolve the incident and stop pursuing the culprit was indeed because they received news in secret that Rex Lapis was not dead. I hinted as much to the Adepti as well. How did I accomplish that, you ask? Have you ever heard of this particularly convenient Adepti art known as gifting dreams and visions? All right then. Was there anything else you wish to know? Нет, хватит, пора идти уже. I suppose you'll have to find a way to get inside this closed nation. Вы над зумом, да, нам надо. I suspect that some serendipity must first come into play. Так, задание выполнено. Так. Чайник, дворец. Куча всего. Ты посмотри. Получить. О, переплетающая судьба одна. И опыт героя. Так, мы встретимся снова. Здесь все, здесь
Что это? Чайник, полная чаша. Угроза Ливия миновалась, все вернулись на круги своя, но любовь Российцы обсудить с путешественницей. Взрывной рост популяции. После завершения чайник, полная чаша. А он бесконечный, да, наверное? Время событий не ограничено. И это тоже, наверное, не ограничено, да? Момент сопряжения это у нас... Так, подожди, а это... Пройдите этаж 8, зал 3. Ага, я, блядь, до 4 этажа-то не могу добраться, блин, нормально. 8. Сколько всего дают. Как вкусно, вкусно дают прям. Старые знакомые или встретить только что. Лучший способ узнать другую, провести время вместе. Что это? А, это эти, я помню. У нас даже есть немножко этих штучек вот этих вот сиреневых. Так. Золотая рыбка, что это? Задание легенд Еемии. Это тоже здесь. Понял. Тестовые забеги у меня все пройдены. Зеленый занавес, 4 этаж. Колея у меня есть. Я не знаю, зачем мне ее еще раз. Ну, видимо, для этого. Что еще? А, чайник, все. Так, ебать, сколько заданий. Ветер дует, журавли возвращаются. Это архонты. Задание архонтов. Осенний ветер. Это остальные, наверное, архонты, да? Это что, у нас всего 7 архонтов, да? Мы открыли аниме, мы открыли гео. Опасная тропа, осенний ветер, мы встретимся снова. Ну, тут, короче, походу еще остальные эти. Задание легенд. Мечник, который любит читать. Поле битвы дайцев, карт и котов. Затерянные в песках, блядь. Слушай, ну чё? Что это? В деревне орденом, который с помощью искателя приключений. Не, у нас вот хварна добра и зла, по-моему. Истинный звук. Чтобы получить венец, нужно... Погнали сейчас, пока, короче, до конца серии осталось минут 10. Вот мы эти 10 минут, короче, потратим на то, что будем сидеть, блядь, и слушать. Слушать разговоры, да. Просто вся серия, я как бы, ребят, честно, извините, но игра сама, ну, так делает. Вся серия это просто тупо болтание. Вот это вот трындеж вечный. Я даже вот эти вот... Так вот, я даже вот эти вот длительные загрузки все, я их все обрезаю, чтобы не занимать много времени, потому что они идут, ну, что, ну, прям нормально так. Почти по полминуты идет загрузка вот эта вот. Я стараюсь их вырезать. Так, Михир, привет. Что? Еще трындеж на полчаса. Ну как полчаса? У нас 10 минут до конца серии примерно, плюс-минус там. А, здесь же мы не разговариваем вслух, да? Михир завершила, чувствительное паломничество завершилось, однако это не только моя заслуга, я бы не справилась без вашей помощи. Ветер и воды здесь благоприятные, все наполнено дивными течениями энергии. Все, да, это место точно лучше, чем долина, полная фиолетового тумана, здесь определенно присутствует течение, так и есть. Блять, быстро сильно, я не успеваю читать. Это оказалось проще, чем Пайман думала. Значит, другие пари не отвергнут тебя из-за оскверненности. И ты можешь немного отдохнуть после всего, через что тебе пришлось пройти. А Саруш стала ближе к получению венца. Да, все выигрыши. Для Михир, возможно, это приемлемый финал, но не для меня. Мой финал не будет обыденным, или безмятежным, или ничтожным, как белая болталка. Пайман не ничтожна. Пайман не очень большая, но все же... Мой финал будет славным и лучезарным, как божественные птицы Симург. Я распадусь на бесконечное количество частиц хварны, очищая мир от скверны. Сделанный мир не сравнится с тем, что мне еще только предстоит совершить. Но в мире есть только одна священная птица Симург, и есть только одна Саруш. Не нужно подражать другим. Моя снопатия, очевидно, что ты не понимаешь всего величия птицы Симург, ты даже не способна по достоинству оценить сострадание и решимость пари. Бестолочь свои слова, пустой звук. Я приняла решение, моя воля непоколебима, меня не переубедить.
Там тебя совсем не понимают, почему ты так хочешь принести себя в жертву, чтобы покончить со знамением Апаоши. И почему ты так холодна с Михир? Реальные заслуги есть только у Михир. Вот так вот. Ты права, мы не знаем, сможем ли получить двурогий венец, не говоря уже о том, чтобы погасить знамение. Значит, она беспокоится, что уступает Михир. Я бы сказала, что она очень переживает по этому поводу. Памя начинает понимать, Соруш беспокоится, что если мы будем прославлять Михир, то потом не сделаем того же для нее. Поэтому она хочет сделать что-то более значимое. Неужели она боится, что Михир украдет ее у нее яснопати? Ей не нужно об этом беспокоиться, мы прирожденные льстецы, не так ли? Сейчас Пайман что-нибудь придумает. Давай ставим 4 хвалебных строки, а Соруш в воду, которые она постоянно твердит. И 2 строчки о Михир. Таким образом все выиграют. Так. Истинный звук пробуждения. Это где-то... Где это? Блядь, у меня там ТПшки нету. Это сейчас надолго затянется. Это мне... Хотя... Смотри, а я нашел, кажется, путь. Да, я нашел путь, смотри. Мы сейчас вот сюда ТПшимся. Потом идем, ну, для вас, наверное... Да, потом получается для вас налево. Направо. Я правильно показываю? Да, направо. Направо, короче, потом наверх и потом налево. Вот. Короче, сейчас отсюда тэпнемся. Диалогов очень много в этой ветке, в этом задании. Так, погнали. Подожди, стоять. Вот, сейчас нам надо вот туда. И вот так, вот, да. Вот так вот мы сейчас и пройдем. Все нормально. По пути, может, кого-нибудь найдем. Наколпачим по щам, надаем что-нибудь. Не, никого нету. ТПшку откроем вон ту. Денежки соберем. 15 тысяч моры, нихуя себе. Мне за ежедневную отметку, по-моему, 10 тысяч дают всего. И то не каждый день. Где? Ой. А чё ты не тащишься? О. Так. Болото. О. Дендрокул, да? Да, дендрокул, по-моему. Или нет? Или это что-то вообще другое? Ну-ка. Да, дендрокул. Так. Теперь смотри. Теперь нам надо как-то перебраться туда. Здесь у нас разрушен мост. Но я думаю, вот за ту штуку можно зацепиться. Цепляйся. Цепляйся, блядь. Так. Это что такое? Что это? Удумбара. Удумбары — загадочные цветы, которые вырастают только когда Соруш пробуждает силу рунных камней. Удерживайте навык взаимодействия Соруш, чтобы удумбары продолжали цвести. Говорят, что в древние времена пари собирали пестики цветущих удумбар и подносили... Так, подожди. Подожди, а как-то же можно было переключать? Вернись. А как переключать-то, я не помню, быстро. Так, как-то можно было, по-моему, говорю, переключать прям не то. Во, вот так. Так, теперь...
Полетели. Ой. Вниз. Ага. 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 Подожди, а... И что? Что мне это дает? Народ, если... Я, наверное, вас задолбаю уже этим делом, но если вы знаете, как это делать, что для этого, ну, как это работает, там, маякните мне. Так, а я... Все-таки у меня не получилось, да? Дойти до куда я хотел. Блять, и время этой серии уже подходит к концу. Ну ладно, давайте сейчас я быстренько поднимусь. ТПшку открою там. И на этом, наверное, закончим. Я, наверное, даже вырежу вот это вот карабканье по скале. Так будет лучше. Ну вот, короче, добрался я на эту скалу. Блин, 2 раза чуть не сорвался. Блять, это, ну, такое прям мероприятие, я тебе скажу. Все, ТПшка есть. Сейчас вот эту быстро... Вот это дерево и рашну, но... Ну что? Если Джуна, что ты здесь делаешь? Как кивнула? О, бля, сейчас история еще длинная будет. Давным-давно, блядь. Все это пиздец, это надолго.
Кстати, ребят, напишите, у меня у одного нету голосов на вот этом квесте. Потому что если у других есть, то надо будет разбираться, почему у меня нету. Просто вот так вот втихую сидеть, слушать, читать точнее, когда ну, ничего на фоне не говорит, это ну такое себе. Очень много ненужной болтовни, лишние диалоги. Но, ребят, эти диалоги закончились пока что, на сегодня, на эту серию. А это значит, что время уже подошло, и пора бы нам прощаться. Спасибо всем, кто пришел посмотреть эту серию. Я, честно, я ценю и благодарен вам за каждое слово, которое вы пишете мне в комментариях. За каждый лайк, за каждую подписочку я безумно рад. Если делаете репосты, вы вообще вот такие вот ребята, вы прям красавчики. Вот. Продолжайте это делать, пишите комменты, напишите по поводу рамки, по поводу вебки. Оставлять вебку или убирать, рамку оставлять или поменять, или убрать. Как бы вообще пишите все, что угодно там, я не знаю. Можете написать мне про мою внешность и лишнюю бороду, и как такой вообще бородатый дядя может играть в такую анимешную игрушку, да? Вот. Я как бы сам от себя давно не ожидал далеко, ну, такого, но, блин, ну, как-то так вышло. Вот. Что еще? Пишите комменты, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмакайте колокольчик обязательно. Всем спасибо, ребят, и всем до новых встреч. Пока-пока.